Я думаю, этот сезон по количеству побед худший в истории клуба. Ну, первые 33 игры мы играли, я не знаю, как это назвать, там, Стритбол, там, я не знаю. Ну, то есть было три американца и, и все остальные. То есть никто с ними справиться не мог. Объяснить, как надо играть, так чтобы команда выигрывала, ну и так далее. Была команда, но не было семьи, можно так сказать. Если бы вы начали сезон таким, украинским составом, как вы думаете, было ли более высокое положение турнира? Ну, я думаю, на, насчет этого я не знаю, но я знаю точно, что играли мы бы лучше. У Пищикова, у, у Кудри не особо там много времени появилось, у Паши только у Крутоуса появилось там достаточно много времени. Ну, Паша, Паша делал свою работу, да, самым успешным. Ну, я не знаю. По количеству очков не поразот, наверное, там 4 игры назад. Ну, по, по ощущениям, наверное, во Львове, когда мы там выиграли. Там 5 из 5 трешек залетело. Ну, для меня это. — Вы вообще как бы мастер трехочковых, но в этом сезоне нельзя сказать, что у вас все получалось. С чем это связано? С чем это связано? Ну, я думаю, в отличие тренировочного процесса, в первую очередь, от того, какой был тренировочный процесс в прошлом году и в этом году. Ну, в количестве бросков я бы... Ну, в этом сезоне вообще меньше бросал. И двух очковых, и трех На тренировке даже, можно сказать, в игровых ситуациях мы меньше бросали первые там до марта, можно сказать, потому что, я же говорил, были американцы, были даже на тренировках были украинцы? Ну, планы нам еще не объявили, нам сказали всем позвонят, скажут, что и как, Я думаю, что будем продолжать тренироваться. Ну, я не знаю, может дадут недели две отдыха, потом две недели, как в прошлом году было, две недели тренировок, потом снова отдых, то есть все лето в тонусе. Ну а контракт с БК еще есть.